Продолжаем после матчевой пресс-конференцию. Слово представителям хозяев. <связать> вот, <связать> поздравляю с Они хорошо боролись. Ну, у нас много вещей еще не получается. Но боролись до где-то до начала четвертой четверти, потом пошел небольшой провал, и после этого не смогли что ли. А так вроде бы подбор выиграли и ну, не попали. Плохо попали с игры и из этого такой результат. Все, От слова главному тренеру команды хозяев. Я вот сегодня, в принципе, продолжение вчерашней игры наверное, все-таки самая большая проблема молодости, как мне сегодня оппонент мой сказал, что мы самая молодая команда, это нестабильность. И вот сегодня, конечно, это опять проявилось в реализации. У нас сегодня опять 17% трешки, у соперника 35% и двушки 40% на 56%. Потому что остальные компоненты, за исключением ошибок, у нас в общем-то. у них перехватов, правда, 12, я не знаю, 8 разница, у меня что-то сомнение. Ну, может быть. У меня что-то сомнение, что такая разница. Поэтому все очень четко и все понятно. Не, не, неопытность, она сегодня, в общем-то, мы держались, играли, в общем-то, и вели в счете был момент, и потом потерялись. Потом начали догонять, вроде бы подошли близко, опять отпустили. Неточность. Точность, они в этом отношении более опытные, более сбалансированные, тренированные, понимают, особенно в защите они нас, конечно, были в, в моменты, где мы еще не готовы, у нас просто нет физического времени отрабатывать те вещи, против которых у нас многие команды играют в защите. Вот сегодня приворог еще одну пищу дал. Еще одну такую пищу дал, когда сдваиваются в защите. Хватает одного и промежуточный игрок третий промежуток, не второй отсутствует. Это, это, все готовится. Я же то, что я и говорил, у нас здесь за отсутствием опыта и турниров мы будем, И опыта, и игровой против набираемся в официальном чемпионате.